Я строю в себе свойства отдачи, веру выше знания. И таким образом я обретаю духовное свойство в десятке, в группе, и пытаетесь вместе э, постичь творца, достичь его уровня, то наоборот для тебя возможность дать товарищу это тебя крыляет. Ты наоборот, что же можно еще сделать лучше? Если человек занимается распространением, этих знаний на любом уровне, то это перекрывает всю его личную духовную работу. О ней позаботится Творец. З вами легко іти гору, це корисний дуже процес, в нім долаємо розлуку і горе. Цей конгрес це об'єднання мас, це та сила, що здійснює мрію. Цей конгрес він єднає нас. Та не краще усім. Я вірю. Стане в коло, за руки, зробив вибір і ти цим шляхом. Друзям вірним краще поруки, тільки серце відкрите любов. Вільні люди в святому грузі, добрі люди, як рідна кров. Станьмо разом в однім союзі, Хай навік поєднає любов. Мы должны это все большое раскрыть. То есть пока мы не стали человек-человек. Вот когда мы реально почувствуем в себе весь мир. Э соединиться с творцом. Мы силы, а наша задача уже стать потом Думаю. развиваться, стать самостоятельными, а уже стать как бы свободными. За всем стоит творец.